Готові приймати гостей зараз будемо говорити про здоров'я і про красу, адже в Кіровограді відкрився фітосалон «Кедрова бочка. І до нас завітав її засновник Володимир Жук. Доброго ранку. Доброго ранку, добро, добре. Що це за велика діжка, за конструкція така стоїть? Розкажіть нам. Е, ну, Хочу немного з історії. значить, Це э, зімою я побував в Закарпатії, там і спробував кедрову бочку і вирішив, що було б бы неплохо. подарить кировоградцам такую возможность никуда не ехать, чтобы оно было у нас в городе. И занялся этой идеей, вопросом и вот привез в Кировоград из э, такую кедровую бочку. Значит, ну немножко ближе рассмотрим ее. Она состоит из кедра, как вы знаете, это очень сильный дерево фармацевт, очень, э, Полезная для здоровья. Значит, все думают, что бочка, это как бы наполняется водой. Все такое. Немножко здесь другая система. Значит, я немножко открою, чтобы вы увидели. Значит, состоит вот из кабины бочки. Давайте, может, вам модель, да, Патрик? Даже попробую, да. Ты сиди, будь ласка, моделью буду заразить. Да я позаглядать хочу. Да, да, да. Значит, это кабина ага. бочки. Бочки находятся внутри... Вот Сиденье, которое может регулироваться на любой рост. Значит, так же как крупные габаритные люди сюда могут поместиться, вот также и маленькие дети. И также маленькая подножка для ног, чтобы можно было погреть ножки. И для удобства ступенечка. Пожалуйста. Вот, да? Ух ты! Ай, класс! А Ай, их клаустрофобия? Это не страшно? Ну, такие случаи не исключены. Значит, не человек... живут в малосимейных квартирах. <свят> Что да, Когда человек погружается в бочку, э, парогенератор здесь находится и разогревается вода с добавлением фитосбора, о котором поговорим немножко позже. И нагревается бочка. Значит, подается пар вместе с фитосборами, с травками. Это очень полезно для вашей кожи. А сколько процедура отрывая? Э, процедура длится от 10 до 15 минут. Mm -hmm. Это как идеальная. Но ну, если по желанию можно продолжить. То есть, э, так как э, температурный режим и э, пребывание время пребывания в бочке задается индивидуально для вас. Uh -huh. Если вам жарко, вы говорите мне, допустим, или моей помощнице, и мы немножко убавляем температурку. О, это, правильно, это мне мы не продолжаем, то сама Самостоятельно вылезти из вити не Не, возможно, если вы, допустим, у вас дома, то есть такая ручка внизу, за которую можно держаться или с помощью нее открыть. И во время процедуры оборачивалась еще полотенце mm -hmm. вокруг, чтобы пар не выходил наружу. И То вот так вы пребываете. Это схоже на сауну, так. так температура это, такая, так. Это мини-сауна, -сауна, мини-фитосауна. Mm -hmm. То есть помимо э, фитонцидов, которые отдает кедр. Также так? фитосборы используются. Смачненько пахнет. Да, сам кедр пахнет и также сборы очень пахнут хорошо. И после процедуры, в течение 10-15 минут, когда вы покидаете бочку, вы увидите после реальной процедуры. Але мені вже добре, я вам хочу Ой, клас. Ви увидите шикарный результат, который При посещении обыкновенной бани или обыкновенной сауны люди достигают после второго-третьего посещения. То есть там внутри получается 100% влажность и температура от 35 до 70 градусов. А, то есть она не такая высокая, то есть комфортная температура? А, она не такая высокая, но вы почувствуете из-за того, что влажность 100%. Угу. То есть если в обыкновенной сауне или бане, чем ниже, тем прохладнее, чем выше, тем жарче. То есть здесь получается во всей бочке одинаковая влажность. А мы сейчас говорим про проекте, результат? Это, возможно, очищение шкиры, я так понимаю, это схуднение, это что? Э, значит, как и баня, кедровая бочка является очень э, крепким как бы, доктором. Значит, многофункциональная. Значит, во-первых, это очень большая помощь организму при выведении шлаков и солей ненужных элементов, которые накопилось в нашем организме из-за атмосферного состояния нашего города. Также это очень полезно для суставов посттравматический период. Также бочка является сильным очень косметологом, так как кедр и фитосборы, которые применяются, очень полезно, полезно для кожи. Во время распаривания выделяется вся большое потоотделение идет, и кожа начинает впитывать в себя все полезные элементы, как губка. А также это полезно для людей, которые хотят сбросить вес. Сжигаются жиры, и не дается восстановлению новых жиров. Для похудения, конечно, и также для избавления от так называемой апельсиновой корки. Ой, Как пройдет лечение через кожу. А вот эти фитосборы, так, что там есть? Там какие-то каких-то... Значит, один из первых фитосборов это оздоровительный. В него входят сосновые почки, можжевельник и анис. Все, что положительно действует на, вашу, на ваше тело, на ваш организм, на вашу кожу. Второй это тонизирующий. Эвкалипт, чабрец и зверобой входят в него. И третий из светосборов это успокаивающий э, лист земляники, полынь и шишки хмеля. Также хочу заметить, что э, один из наших клиентов э, очень был благодарен нам за то, что вернули ему нормальный сон. То есть бочка также помогает избавиться от синдрома хронической усталости, так можно сказать. То есть люди перенасыщены активностью жизни, работа, дом, работа, дом, работа. То есть бочечка, она как бы нормализирует ваш сон. Мы говорили, спали, как, как дети. Следующий сбор это для снижения веса. Сюда входит лист березы, можжевельник и цветы липы. Они очень вкусно пахнут, можете попробовать. Да. И плюс они очень эффективны. И следующий это очищающий. Косметологический, Сюди входять календула, шалфей і ромашка. Я сподіваюся, ви це без натиків мені дали зараз для зниження весу? Ні, я можу да, не... також очищаючий. Так, я так розумію, що ви радите, mm -hmm. так? підбираєте якийсь фітозбір конкретний. Так, тобто ми працюємо за предварною запискою. Якщо людина перший раз до нас приходить, ми їй вже на місці розповідаємо, що к чого. А якщо люди дзвонять, допустим, я хотів би завтра на 3 години дня И, пожалуйста, приготовьте мне бочку на 3 часа дня. Я хотел бы, там, допустим, успокаивающий фитосбор. То есть мы работаем по записи, так как чтобы разогреть бочку, нужно минут 15-20. Тобто, uh -huh. коли ви приїжджаєте на заказанное вами уже uh -huh. для вас uh -huh. все вже готово. Ви просто є... неряєте туди. А є якийсь курс, чи в принципі немає певного певної кількості? Ідеально два рази в рік желательно пройти курс 10 сеансів для ідеального ефекту. Uh -huh. А що до цінової політики? До цінової політики. Ну, приблизительно а, так. Да. У нас все есть с собой. Значит, распарение в кедровой бочке вместе с фитосборами и плюс также фиточай после процедуры, чтобы восстановить водно-солевой баланс, это 90 гривен. Угу. После процедуры, так как тело распаренное, мы предлагаем людям пилинг или солевой, или кофейный. То есть на основе соли или кофе. Значит, если с солью, это 25 гривен, если кофе, это 35 гривен. И после того, как ваша кожа э, почистилась, скрабировалась и готова к дальнейшим процедурам, мы предлагаем обертывание или медовое, или шоколадное. Ой. Это стоит 50 или 60 гривен. А если просто, как говорится, по-мужски, просто попариться, то можно просто бочечку и попить, отдохнуть чай. Можно два захода, если есть желание, если есть здоровье то можно и два заходить. А, то есть цены кирки женкам, корысам, так и человекам, так? Для всех есть небольшие ограничения, допустим, детям до 12 лет нельзя. Если у вас какие-то онкозаболевания, кровотечение, миомы, фибриомы, у нас работает девочка моя помощница Юлия. Она вам с точки зрения медицинской может посоветовать что-то и сказать все показания противопоказания. А как давно вообще открылся этот фитосалон? салон и где находится? Мы начали работать не так давно, в начале этого месяца. Угу. И мы находимся по адресу улица Карпивницкого, 139. Угу. Так, а насколько... В Кировограде что-то подобное было? Чи... Я слышал, что в Кировограде где-то было года два назад что-то подобное, но я не знаю, как оно развивалось. Угу. Ну, тобто, фактично зараз ви єдині, да? які такі послуги надають? Ну, я думаю, так. Да. Може, десь у кого-то на дачці домике, в домі є. Вот, я так розумію, що ідея прийшла тоді, коли ви поїхали відпочивати в Закарпатті, так? А, тобто, ви так само можете ще якісь там цікаві ідеї, да? так? Тобто я... ви плануєте розширювати Может, асортимент быть, на слі... своїх послуг? Може в наступний раз, як вам підуть устройство. Високотехнологічним агрегатом, Це це нові нанотехнології. А до речі, ваші поради, коли краще звертатися до таких послуг, я маю на увазі це да. ранок чи вечір, вечір. День. який період року, чи немає зовсім ніякої? Не має значення. Ну, Желательно завжди держави себе в формі і в тонусі. Угу. Тобто, о, я заболел треба в кедрову бочку, а вже поздно. Тобто, развития болезни болезні. Во время обострения уже нельзя. Короче, профилактика. Профилактика. Так, а расскажите, будь ласка, выходишь потом с этой бочки бодрячком, чи в принципе, краще так до вечера, когда после бочки отраза оп, и все Ну, из нашего опыта э, у каждого по-разному. Кого после бочки тянет немножко вздревнуть, кто бодрячком и на работу поехал, по-разному. То есть можно с утра, вечером... Как вам удобно. Ну, я так понимаю, у вас в салоне есть там и душ, да? То есть, все выдается, да? Ну, чтобы нас знала, была подготовлена, когда И также хочу заметить, мы находимся mm -hmm. в здании, где находится офис президента Федерации бодибилдинга и культуризма нашего города. Uh -hmm. И также у нас побочно вы можете приобрести спортивное питание, как протеин или казин, mm -hmm. И также есть специальные продукты в жидкой форме для похудения. И также была интересная фраза, девочкам понравилась, шоколадки, ну, батончики для похудения. Оце ідеально. Нонцес, а до речі, ідеально. я спробувала. Ну, вони реально настільки смачні. Ну, не ти ж знаю, наскільки золотий ключик і риску для Ні, ж... не, не Ні, не золотий я ключик. Я спеціальні ці спробувала, дуже смачно. Коротше, я так розумію: фітосалонки бочка» – це цілий комплекс, де попіклується про ваше здоров'я, про вашу красу, запропонують інші товари. Ну, коротше, все для вас. Все правильно. І хотів би сказати, що здоров'я, красота в ваших руках. Дякуємо. У нас в студії був Володимир Жук. Ця чудодіжка кедрова. Ми рухаємось далі. І після кліпу Джеймса Моррісона і Нелі Фуртадо зустрінемось в студії. Дякуємо вам. Дякуємо. Спасибо.